Над Ладожским курганом стынет иней, над Ладожским курганом тишина. Искрится снег голубовато-синий, и что-то шепчет старая сосна. Молчит курган, торжественно спокоен, молчит курган, закованный в гранит. Склоняются знамена, как от боли, колышет ветер цепи возле плит. И обелиск величественно строгий напоминает нынче всем живым о той суровой ладожской дороге, которую мы в памяти храним.